Использование звуков на слайдах часто помогает обогатить презентацию. Чтобы вставить звук, необходимо воспользоваться инструментом «Звук» на вкладке «Вставка» панели инструментов. Нажмем по значку этого инструмента, выберем пункт аудиофайла на компьютере во всплывшем меню, найдем звуковой файл для вставки на слайд на нашем компьютере и выберем его двойным щелчком мыши. Как мы видим, на слайде появился звуковой объект. Аналогично другим объектам мы можем изменить его размер, положение на слайде, выполнить поворот. Дополнительно под звуковым объектом располагается панель предварительного прослушивания. Нажав по кнопке воспроизведения, мы можем прослушать звук, который вставили на слайд. Запустим презентацию и посмотрим, каким образом звук запускается на слайде. Как мы можем заметить, при показе слайда звук не воспроизводится автоматически. Для его запуска необходимо произвести щелчок по звуковому объекту. Повторный щелчок по объекту запустит звук еще один раз. Чтобы прекратить воспроизведение звука, необходимо нажать на значок паузы, находящийся под звуковым объектом, либо переключить слайд, нажав на пробел на клавиатуре или щелкнув мышкой по слайду. Как же поступить, если мы хотим, чтобы звук воспроизводился автоматически? Для настройки звука удобно использовать панель «Настройк анимации», так как вставка звукового объекта на слайд автоматически создает событие, связанное с анимацией слайда. Перейдем на вкладку «Анимация» и включим область анимации, щелкнув по соответствующему инструменту. Как видим, наш звуковой объект располагается в области анимации, и это значит, что, щелкнув по нему мышью, мы можем производить его настройку. Воспользуемся инструментом изменения способа начала воспроизведения эффекта и укажем способ предыдущим. Таким образом, звук должен запуститься автоматически после отображения слайда, так как он связан с первым эффектом на нем. Проверим, как это работает на практике. Как видим сейчас, сразу после запуска слайда начинается воспроизведение звука. С использованием звуков связан еще один важный момент. Перейдем на второй слайд, заполним его любой информацией и проверим, как работает звук при переключении между слайдами. Запустим презентацию сначала. Убедимся, что звук воспроизводится, и произведем переключение слайдов, щелкнув по свободной области презентации. Мы можем обратить внимание, что воспроизведение звука прекратилось после переключения слайда. Как же сделать, чтобы воспроизведение звука не прекращалось? Для этого необходимо воспользоваться дополнительными настройками звукового эффекта. Для этого в области анимации необходимо щелкнуть по нему правой кнопкой мыши, выбрать пункт «Параметры эффектов», который открывает окно с дополнительными настройками, и обратить внимание на блок «Закончить», в котором мы можем настроить способ завершения воспроизведения звука. По умолчанию звук прекращает воспроизводиться после слайда, на котором он размещен. Мы можем выбрать пункт «После» и указать вручную, после какого слайда необходимо прекратить звучание. Укажем с помощью клавиатуры слайд номер 2, нажмем кнопку «Ок» и проверим, что у нас получилось. Итак, звук воспроизводится на первом слайде. Переключаем слайд и убеждаемся, что звук продолжает воспроизводиться на втором слайде. С помощью окна дополнительных настроек звука мы можем задать время начала воспроизведения звукового файла.
Откроем окно параметров эффектов и щелкнем по пункту «По времени». Зададим вручную время начала, указав минуту и секунду, начиная с которых звук начнет производиться. Например, в данном случае мы указали, что звук начнет воспроизводиться с позиции 1 минута 5 секунд. Иногда, когда звук очень короткий, нам необходимо, чтобы он повторялся много раз. Для подобной настройки необходимо переключиться на вкладку «Время» и в пункте повторения в выпадающем списке указать количество раз, которое звук должен повторяться. Помимо точного задания количества раз, мы можем выбрать пункт до окончания слайда, который, как следует из названия, означает, что звук будет воспроизводиться до тех пор, пока мы не переключимся на новый слайд. Удалить звук со слайда можно так же, как и любой другой объект, щелкнув по нему левой кнопкой мыши и нажав клавишу Delete на клавиатуре. В некоторых случаях, когда звуком необходимо воспроизвести эффект переключения слайдов, можно воспользоваться набором встроенных звуковых эффектов. Этот набор можно найти на вкладке «Переходы» панели инструментов. Например, зададим эффект перехода выцветания для первого слайда и укажем звук, который будет сопровождать этот эффект, выбрав его из списка. Аналогичным образом зададим эффект и звук для перехода на второй слайд. Запустим презентацию сначала и посмотрим, что у нас получилось. Как видим, первый слайд появился с эффектом, сопровождаемым звуком. Переключимся на второй слайд и убедимся, что и к нему применился как эффект, так и звук. Иногда при создании презентации у нас возникает необходимость сделать так, чтобы звук начинал воспроизводиться тогда, когда мы щелкаем по другому объекту на слайде. Попробуем реализовать это, воспользовавшись знаниями, полученных на предыдущих уроках. Ставим фигуру, щелчок по которой будет запускать звук. Ставим звук на слайд. Вспомним, что при вставке звукового объекта на слайд для него автоматически создается эффект анимации. Также вспомним из предыдущих занятий, что для того, чтобы запустить эффект на слайде щелчком по произвольному объекту, необходимо перейти на вкладку «Анимация», выделить объект, к которому уже применен эффект, в данном случае мы работаем со звуком, и задать для него триггер, указав объект, щелчок по которому запустит эффект для выделенного объекта. Запустим презентацию и посмотрим, работает ли данный подход. Щелкнем по изображению, которое мы задали как триггер для звукового эффекта. Мы можем убедиться, что звук действительно запустился. Вставка звуков на слайд – достаточно простой процесс. Часто он выглядит очень привлекательным для автора презентации. Однако всегда стоит следить за балансом и использовать звуковые эффекты только тогда, когда это действительно необходимо.